Стреляли сегодня и в столице. Ночью в центральном районе Киева неизвестный 6 раз открыл огонь из травматического оружия по 24-летнему местному жителю. Преступнику удалось скрыться, а пострадавшего доставили в больницу. Сейчас его жизни ничего не угрожает. Полиции говорят, что выясняют все обстоятельства случившегося, но никакой конкретики. На данный момент тривают пошуки нападника, але особи ще не встановлено. Також слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство. Нападнику загрожує до 7 років позбавлення волі.